Мой новый помощник по дому – вертикальный пылесос с влажной уборкой. Его можно использовать в качестве ручного или обычного напольного пылесоса. Уборка любых видов покрытий. Простота в уходе, очистка бака от пыли одним нажатием. Полная комплектация. Насадка для мебели, насадка, щетка, крепление для хранения насадок, щелевая насадка, переходник. Инструкция. 2 тряпочки для влажной уборки, насадка для влажной уборки, пылесос плюс основная насадка. Согласитесь, комплектация просто огонь, а пылесос в деле шикарен.